ради тебя раньше. Красиво, сынок. Красиво. Красиво. Что за пук? О, вот так. На. Нет, куда? Наверное. Ну да, там стоять, представь, как пиздец, смотри. Сюда, пожалуйста. Вау. Ага, да. Ну, как раз комфортно стоим, сильно голова не закрывается. А, если бы там стояли, то прямо ровно песня. Да. О, да. Солевой, знаю. И оно еще летит, смотри, все вниз. Да, Да. Мгм. Я думаю, последнее будет вообще там что будет. Так ты решил теперь заново память? Скинул мне все на ноутбук, да? И все. Нравится? Ой.
Да, довольно долго. Да, он самый опасный. Долго горит. В Израиле.
Паша, кинь ему лучше, сидите.